24 жовтня, понеділок. Оперативна нарада у міського голови. Точна дата початку опалювального сезону в місті, як і раніше, невідома. Отримавши гроші від жовтоводців, монополісти не поспішають давати жовтим водам газ. Скільки ще доведеться мерзнути жовтоводцям? Наразі вирішуватимуть в Києві в Нафтогазі України. Була внячерідна сесія. которая нам необходима была для того, чтобы перераспределить наши деньги нашего бюджета и оплатить долги ДТЭКу за электричество и долги Днепропетровск газу. Это долги прежних лет, прежних отопительных сезонов, которые накопились у коммунального предприятия «Желтовод Теплосеть. Общая сумма превышает 5 миллионов гривен. Сессия внеочередная прошла в среду, Депутаты, я благодарен за работу, все проголосовали. И в четверг эти деньги уже ушли по назначению. То есть не два дня, не три дня. На следующий день деньги уже были у тех, кто их очень хотел. Вот так сработало финуправление, так сработало казначейство, так сработало в том числе коммунальное предприятие «Желтовод Степлосис». Следующее, еще история имела продолжение. Теперь же надо получить лимиты на газ в нафтогазе. Итак, в четверг ушли деньги ДТКу и Днепропетровсгазу. А теперь надо ехать в Киев. В 10 утра в пятницу в нафтогазе руководитель городского предприятия «Желтовоз теплосеть» уже находился с графиком погашения задолженности в нафтогазе. Донченко Сергей Александрович. Это в еще одно условие, необходимое для получения лимитов на газ. Этот график их не устроил по ряду причин. В этот же день, в пятницу, его заместитель, Ковренко Александр Владимирович, делает другой график, находит меня в третьей школе, где я нахожусь по проверке питания. Этот график мной подписывается, и в этот же день этот график уезжает с новой почтой. Нафтогаз Украины. Все, что требуется от города, от коммунального предприятия Желтого Жолотово-Степлосеть ⁇ мы сделали. По поводу электричества. Электричество, еще раз, в четверг, в четверг мы проплатили долги за электричество. ДТЭК при общении со мной еще в пятницу перед этим договорились, что они получают тело за должности 2,3 миллиона и подключают город к свету. В четверг они получили деньги, и в четверг, и в четверг вечером они подключили теплосети к свету. В пятницу теплосети запускают насосы и начинают прокачивать воду, которая находится в сетях городских, для того, чтобы определить, где же есть порывы, чтобы не получилось, как в Киеве подключают тепло, а потом начинают ликвидировать порыв. Тому була прокачка. На п'ятницю проблем не було. На сьогоднішній день є проблема зі старим районом в районі Хмельницького где-то. Жовтоводськ тепломережі надії не втрачають і сподіваються отримати ліміти газу вже за кілька днів. А поки ліквідують пориви, які були виявлені. Кримінальна хроніка. В місті жовті води продовжуються крадіжки і розбійні напади. За тиждень вчинено 13 крадіжок, одне шахрайство, а також розбійний напад на мешканця міста. Про ці та інші події далі. Раніше судимий громадянин з застосуванням холодної зброї, раніше з загрози застосування холодної зброї. Відкрито заволодім мобільним телефоном даного громадянина. злочинця було затримано. На даний час ведеться слідство. З даного матеріалу, також було зафіксовано три факта спричинення тілесних ушкоджень і один факт заподіння тяжких тілесних ушкоджень. Також мешканцю нашого міста раніше судимому його карети швидкої допомоги було доставлено правильне відділення, як пояснила дружина. Потерпілого, вийшов ввечері перекурити. Тривалий час не повертався додому. Після чого вона вийшла в під'їзд, а сама ж виявила його з тілесним ушкодженням, а саме була відкрита через мозгова травма. забій головного мозку, переоступлені перелом потиличної кістки. Дана громадянина госпіталізована госпіталізовано в клінічну лікарню Мечникова. Вопрос, который мне задал работник поживо, отвечающий за освещение в городе. Отсутствие столба осветительного возле магазина кишеня. Этот столб был сбит автомобилем легковым, который потом был помещен на эвакуатор и отвезен. Человек не пострадал, он проживает в ближайших населенном пункте в селе. Полиции что-нибудь известно? Это... Материал зафиксированный, то пребывая на розгляде, занимаются? Установили? Там просто вопрос какой. Я даже уже просил передать этому человеку, пускай э, приедет, пришлет кого-то, ему предложат оплатить работы по установке даже бэушного осветительного столба и работы, которые проводим. Потому что работы достаточно много, там столб надо установить там, и так далее. Ну там может там 3000, хоть частично погасить добровольном порядка. Вот это была такая просьба, потому что как-то нехорошо получилось. Снес столб и пропал. Предприемство Жрео готовит місто до зимы, Прибирає листья, ремонтуя житловий фонд. Але ресурсів і часу не вистачає, тому змушені звертатись за допомогою до сусідніх комунальних підприємств міста. Производилася санітарна чистка міста, вивозився мусор. Борка вулиць була вулиці Гаріна Хмельницького. Мусор вивозився з вулиці Хмельницького в кількості 61 метра кубічного. І по дворової, внутрішньорової території обиралися 32 куба. Сейчас очень много листвы у нас Сейчас убираем, слажим. Просто еще у нас будет наверное, просьба к чистому месту показать помощь автомобилям для вывоза. У, у вас масс есть О, Да, Да, заправку его и ну, если возможность mm -hmm. есть такая. В принципе, возможность есть, мы от Жрео еще долги за прошлый год остался. Они заплатили за этот масс. Ну как с нафтогазом хоть договор рассрочки подпишем. Mm -hmm. Ну мы ж, как работаем, как работает <coughs> жирео. Вот. И по у нас еще расширки швов, у нас много заявок. Mm -hmm. Тоже вышек у нас сейчас тоже не хватает. Будем просить. водоканал, если будет возможность помочь вышкой. С машинами по возгоку тоже ведем переговоры, может из их стороны еще помогут они там двумя машинами. Потому что тракторами вывозить, ну, по 15 ходок делают тракторов в день, ну, мотается техника бензин палец. А у міського голови зустрічне прохання до комунальників. Часто працівники ЖЕКов занимается тем, что уменьшают объем листья, который подлежит вывозу, путем его сожжения. Сожжением не занимаемся мы. Это однозначно. Да? Андрей Петрович, просьба. Давайте договоримся таким образом. Вот будет жалоба. Работник, который это допустил, тогда или его привлекаете к ответственности? Дисциплинарный выговор или увольнение. Ну, у нас получается ему не будет. В причиняет ущерб жителям. Пусть лучше куча лежит, чем она будет гореть. Потому что так, листья есть... сырые, дым ядовитый, просто ядовитый. -то Пламени дело. нету, разрехлять листья никто не разрехлять, же не будет. И вот это она будет дымить сутками стоять. В том-то и дело. Куча делается днем для вывоза, подготавливается. Но на утро она, она уже горит. То бишь ночью подпаливается эта куча. Кто подпалится, я не могу сказать, что это. Андрей Петрович, но я скажу но сразу, из, из, работники ЖЭКа из опыта это делали, своего нет. экспириенса, значит, в нашем районе были времена, когда мы утром видели, как работник ЖЭКа, это было лет 8 назад. Утром, рано, в пять утра. Не вопрос, не вопрос. Совершал поджоги. Будет понят будет, будет наказан. Ну, пока таких. Мы провели, провели беседы, провели инструктажи. Учас були у нас і МЧС, представники по цьому поводу. Всі ці питання ми говорится, обсуждали і решали. Чи смачно годують в навчальних закладах? Відповідь на це питання шукала міська влада, перевіряючи смакові якості шкільних страв на собі. Як і було обіцяно, міський голова Володимир Абрамов разом з представниками Держпродспоживслужби завітали з неочікуваним візитом до однієї зі шкіл міста. Обрали середню школу номер 3 адже це одна з найбільших шкіл, і столи там накривають багато разів на день. Куштували, перевіряли, спілкувались з учнями і ось який висновок зробили. Вважаємо батьки, ваші діти дуже баловані. Деньги, которые вы оплачиваете за питание, по многим детям процентов 10-20 выбрасываются просто на ветер. Некоторые дети из того, что им предложили, едят яблоко и выпивают чай. А порцию гарнира с котлета или с биточком они полностью нетронутую оставляют для того, чтобы это выбросили, как моя мама сказала, в помейницу. Это недопустимо. Вы хотите, чтобы ваши дети нормально питались? Но ну, в данном случае тогда или не платите деньги в столовую, потому что ну просто выбрасывают деньги. Или контролируете, хотя рядом стойте. Потому что питание нормальное. Я пробовал все. Снимались пробы с пробных, с пробных с этих со мне давали попробовать каши, вермишель, гороховый суп, котлета и биточки. Ну, может быть, я не балованный. Да, 9 лет в общежитии, наверное, сказали все-таки. Тем не менее, еда очень приличная. Очень приличная. Хлеб, все, все, все съедобное, все отличное. Некоторые дети процентов 80-70 съедают все, а вот процентов 10-20, ну процентов 10 вообще не тронутая, не тронутая ни каша, ни котлета. Що ж до мастерности, противники в едальни зауважению комиссии не было. Работники столовых, по крайней мере третьей школы, не то что работают, они пашут. Они, я увидел, как люди просто пашут. Они не разгибались. Мы зашли примерно где-то, наверное, в часов в 10 и вышли в 12, то я не видел ни одного работника столовой, который просто бы праздно стоял. Вот это время все они просто пахали. Просто пахали. Это связано с тем, что большой объем работы. Питается более 600 человек. Более 600 человек. Количество работников на кухне там примерно было, ну, те, которые реально... Трудятся, это примерно 5 человек. Вот эти 5 человек для 600 с лишним человек должны были сделать еду, в порции раздать, потом моется посуда. Параллельно здесь же надо было после себя убирать. Естественно, они приходят очень рано на работу, чистка картошки и так далее. И так далее. То есть люди пашут. То есть по питанию я могу сказать, что питание организовано, есть проблемы с недостаточностью персонала. Недостаток персонала, есть проблемы с оборудованием, оборудование очень старое. Все должны понимать, что за все это время оборудование в столовых школах не обновлялось. Теплиты старые, мармиты, сковородки эти старые, 80-х годов, 70-х годов, 90-х, это все старое, оно уже практически в негодном состоянии. Поэтому последнее решение сети, которое мы принимали о выделении денег для закупки оборудования, это правильное, но это ничтожно для, того, для той потребности, которая для всех школ и детских садиков, я так понимаю, требуется. Посуда. Не хватает комплектов посуд. То же самое. Предложения ваши. Просто люди ну, мыть в таком режиме или надо покупать посудомоечные машины, или второй комплект посуды обязательно. То есть надо таким образом организационно решить эту проблему с перезагрузкой, с перевантажением самих работников, потому что просто не успеваю. Есть питание и до в продуктив, які будуть вирішуватись в робочому порядку. Я понимаю, что они работают в условиях тоже напряженных, потому что надо вписаться в ту сумму закупок, которую мы выставляли. У нас питание в школах не ресторанное, да. С порция стоит там примерно 7 гривен. В эту сумму надо вписаться поставщика. Мы это все понимаем. Но тем не менее есть проблема с ритмичностью поставок. Есть проблема вообще с поставками в плане того, что, например, в школах до конца не понимают, чего сегодня поставят. И по санитарии. Есть основные требования, скажем, по санитарии. Полы. Я понимаю, не успевают. Полы надо вытереть, потому что скользкие полы. Дальше. Физрастворы. Для, не физрастворы, а растворы, дезрастворы, дезинфицирующие растворы должны быть обязательно. И по детям, которые дежурные в столовах. Я тоже дежурил в столовой. Со мной тоже не проводили инструктаж, как надо правильно, правильно дежурить в столовой. Сейчас я уже с годами вижу, что дети неправильно дежурят в столовой. Они э, неправильно носят тарелки э, и так далее, и так далее. Вы поняли? То же самое надо будет старше пускай поучаствовать в семинаре. Їх обучать а потім вони обучають дітей. Дітки работают, молодці переднички, все есть, касинки все есть. Ну там є как як нести тарілку. Она може быть упасть, переводнім і так далі. Є Есть. В целом ще раз я питанием в школе, я лично удовлетворено. Чем то они не красна риба не удовлетворення таким питанням? В целом питання діетичне, отлично, нормально. Що ж, очевидно, що перевірки їдалень будуть продовжуватись. Чи такі ж добрі результати чекатимуть на комісію і в інших навчальних закладах, дізнаємось згодом.